буквально считанные минуты все застучало, засвистело, полился просто ливень и очень сильный ветер. Я сейчас не завидую тем людям, кто оказался на канатной дороге. Вот они, столбики беленькие на горе. Вот. Это парк Олимп. Крест. А вот здесь у нас прячется сафари-парк и его канатная дорога. Вот сюда поднимается. Те люди, которые едут насладиться видом, не удалось. Наконец-то подул прохладный ветер. Но на улице оказаться в такую погоду, конечно, не очень приятно. Здесь прямо видно по асфальту такие реки вниз спускаются. Ой, сейчас дует. Ветром просто меня все брызнуло дождем. Порывы ветра усиливаются, хотя была очень жаркая погода стояла. Потом появилась, вот эта знаменитая борода на верхушках гор. И вот сразу не прошло и часа точно. Люди в шоке стоят, прячутся от ливня. Ух! Вот такая вот стихия напала.